прямо по сугробам фигарим. Ледоколы. Стой! Не подъезжай! Рыбак же сказал, да лед тонкий. Слушай, лед сверху свой. Если я проваливаюсь прямо, блин. Сейчас мы подъехали к мосту через Волгу. Он называется Юбилейный. Как трактор вообще гребет. Сука. Выброси. Вон колесо крутится даже. Так, где тут глушилка-то она? Что-то так начинает активно швырять, пиздец. Активно вообще. Прямо реально швыряет. А не скажешь, что лед-то толстый здесь? Толстый? А почему вода тогда высыпала? А вода просто, знаешь, она убыла, теперь начинает прибывать. А лед... Что, рыбак говорит, 30-40 сантиметров лед. Эта вода прибывает, она выступила поверху. А вдруг рыбак наврал, и тут лед очень тонкий. Так, сейчас штурмует Стас. Да нормально, чё? Он залетел. Авария! Давай туда, переворачивай. Аккуратнее. Да прямо его, во, Так его нахуй! Чи уже силы кончаются. Надо второй раз включать. Вон он, черным дымом. Льет, льет, пиздец. Какие-то запчасти отваливаются. Надо посмотреть, что там за хуйня. Вот, и видите, кусок вот здесь он торчал. Вот отсюда он отвалился. Хорошо, что заметил, потом припаяю. Бля, сука. Ехал, ехал. Как-то на... А здесь край, край льда был. Край льдины. Толжский монастырь. О, Стас-то ху... Все уже темнеет. Почти доехали до финиша. Едем по неизведанной дороге. Вот так вот. Летом здесь едешь, а зимой можешь проехать. Упал. Ёшкин кот. Стас, лучше наверх. Стой, веревка это, ёпты. Стас, стой. Это веревка. Веревка? Это трос вообще. Кабель. Кабель, да. Он замотался у тебя за это. Давай это слезай.
Все, почти выехали у зоопарка.